А вы знали, что существует копеечное средство, которое убирает запах в холодильнике? Итак, нам понадобится 500 мл воды. Добавляем туда 2 столовые ложки уксуса, можно яблочного, 2 столовые ложки соды, и вы только посмотрите, как все бурлит. Добавляем сок лимона, либо лимонную кислоту, 1 столовую ложку, и все хорошенечко перемешиваем. Вливаем данную жидкость вот в такой вот пульверизатор и начинаем. Хорошенечко взбрызгиваем холодильник и протираем тряпочкой. У меня недавно скисло молоко, которое давало неприятный запах, и этот лайфхак мне помог. Пользуйтесь, девчонки, действительно помогает.